Пречист тот, кто перенес ночью своего раба, чтобы показать ему некоторые из наших знамений, из заповедной мечети в мечеть Алякса, окрестностям которой мы даровали благословение. Воистину, он слышащий, видящий. Хорошо, так вот, в Коране сказано, что он совершенно ясен. В нем все объясняется, все в нем совершенно ясно. Вот что сказано в этих аятах. Тогда он противоречит самому себе. Итак, если Коран совершенно ясен и все объясняет, можешь ли ты только из Корана показать мне, кто этот раб? У тебя есть ответ только из Корана? Мы знаем, что это пророк. Докажи это. Откуда ты это знаешь? Где в Коране сказано, что это пророк? Почему вам нужно читать хадисы для этого? Ведь когда вы переходите к хадисам, это ставит вас в неловкое положение. Вот почему я говорю, будьте осторожны, не обращайтесь к хадисам. Итак, исходя только из этого стиха, можешь ли ты доказать мне, что это Мухаммед? Мы не можем рассматривать стих из Корана отдельно. Я не рассматриваю его отдельно, я читаю его в Коране. Можешь ли ты показать мне что-нибудь из 114 глав Корана, что объясняет это? Потому что именно ты написал мне в комментариях в Skype, что хадисы не нужны. Я сохранил это. Разве ты не говорил мне, что хадисы не нужны? Да. Хорошо, поэтому я призываю тебя к ответу в соответствии с твоими собственными стандартами. Никаких хадисов, только Коран. Ты можешь показать мне, что это Мухаммед из Корана? Мы знаем, что это он. Откуда вы это знаете? Где в Коране сказано, что это он? Имя Мухаммед встречается всего 4 раза во всем Коране. Мы знаем. Откуда ты знаешь? Я все еще жду ответа. Откуда ты знаешь? Хорошо, теперь в связи с тем же аятом здесь говорится, кто перенес ночью своего раба из заповедной мечети в мечеть Алякса. Мечеть Аль-Харам, мечеть Алякса. Где находится мечеть Аль-Харам? Можешь показать мне это из Корана? Где и что такое мечеть Аль-Харам из Корана? Это в Саудовской Аравии. Где в Коране сказано Саудовская Аравия? Где в этом стихе говорится Саудовская Аравия? В нем это не сказано, но я знаю, что там упоминается мечеть Аль-Харам. А где, по-твоему, находится мечеть Аль-Харам в Аравии? Во-вторых, что такое дальняя мечеть? Мечеть Алякса. Где она находится? В Иерусалиме. Где в этом стихе говорится об Иерусалиме? Зачем ты выдумываешь все по ходу дела? Где в этом стихе говорится об Иерусалиме? Но в этом аяте не говорится об Иерусалиме. Но Коран говорит тебе в тех 6 или более аятах, которые ты читал, и у меня есть еще. В этой книге все объясняется. Все совершенно ясно и совершенно недвусмысленно объясняются аяты. Почему Коран не может объяснить этот стих? Он не совсем понятен. Теперь у меня еще больше проблем с этим стихом. Итак, кто говорит «пречист тот»? В данном случае ты рассматриваешь этот стих отдельно. Хорошо, расскажи мне в контексте Корана. Приведи мне остальные аяты, чтобы я не воспринимал это отдельно. Где в Коране объясняется этот аят? Я ничего не рассматриваю отдельно. Нет, но ты по сути говоришь, что Коран не объясняет. Да, точно. Или не показывает, что самая дальняя мечеть Да, находится в Иерусалиме. точно, не объясняет. Это правда. И не говорит, кто этот раб. Может быть, это Моисей. Откуда ты знаешь? Потому что Моисей был там, если говорить о Иерусалиме. Но в Коране упоминается имя Мухаммед. 4 раза. И в тех местах, где не предполагается, что в каждом другом случае, где говорится «скажи» или «о пророк», это Мухаммед. Откуда ты это знаешь? Повтори еще раз. Имя Мухаммед встречается всего 4 раза, и оно упоминается в некоторых отдельных местах, разбросанных по всему Корану. Итак, откуда ты знаешь, что всякий раз, когда в Коране говорится «скажи, о пророк» или «пророк не суров с верующими», это Мухаммед? Откуда ты это знаешь? Вы продолжаете считать, что каждый раз, когда в Коране говорится «скажи», это говорится Мухаммеду, чтобы он сказал. Или когда в Коране говорится, что пророк не суров, что Мухаммед и есть пророк. Где в Коране об этом говорится? Что это Мухаммед, когда упоминается слово «пророк». А почему это должно быть критерием? Потому что ты сказал мне не обращаться к хадисам. Я использую твои критерии. Ты помнишь, что я говорил не обращаться к хадисам? Или ты сам это сказал? Так что отвечай на эти вопросы без хадисов. Особенно, когда в Коране сказано, что совершенно ясно объясняется все, что есть в этой книге. Я руководствуюсь твоими критериями. Ты сказал мне не использовать хадисы, потому что если я воспользуюсь хадисом, это вызовет еще большую неловкость, что я сделаю через минуту. Но прежде чем мы перейдем к этому, кто говорит 17.1 «пречист тот»? Кто говорит? Аллах. Значит, Аллах разговаривает сам с собой и прославляет себя? Да. О, ты не против? Значит, ты не против того, что Аллах говорит «пречист тот», вместо того, чтобы сказать «пречист я», который перенес своего раба ночью? Значит, Аллаху приходится говорить о себе в третьем лице? Да, именно так Аллах называет себя. Хорошо. Что ж, хорошо, я рад, что ты сказал «Аллах». Но затем Аллах продолжает, чтобы показать ему некоторые из наших знамений. Итак, Аллах говорит «пречист тот», то есть себе, который ночью перенес своего раба, то есть моего раба, из заповедной мечети в мечеть Алякса, окрестностям которой мы даровали благословение.
чтобы показать ему. Да, я признаю, что в этом стихе не объясняется местоположение. Нет, но это еще не все. Я спрашиваю, почему Аллах просто не может... Я отвечаю тебе, ты пытаешься поймать меня на этом. Я говорю, что да, если не рассматривать этот стих отдельно. Даже в контексте Корана ты не сможешь его понять, потому что в других стихах Корана нет ничего, что объясняло бы, что это значит. Я должен это изучить. Продолжай изучать, но не забывай о двух моментах. Это тот же самый Коран, который говорит тебе. Это книга, которая объясняет все сущее. И она совершенно ясна, и в ее аятах содержатся совершенно четкие объяснения. Однако это не так. Но вот на чем я хочу, чтобы ты сосредоточился, чтобы мы могли перейти к другому примеру. Поразмышляй над этим вместе со мной. И Аллах говорит, обрати внимание, ты смотришь на арабском, ты можешь подтвердить это. Аллах говорит себе, пречист тот, то есть я, который перенес своего раба ночью, то есть моего раба, из заповедной мечети в мечеть Алякса. И я вижу, что Аллах говорит, окрестностям которой мы даровали благословение. Но обрати внимание на эту часть, чтобы показать ему некоторые из наших знамений. Аят, верно? Видишь, Аллах говорит, чтобы мы могли показать ему. Да. Хорошо, теперь мой вопрос. Если ты понимаешь арабский и английский, он говорит, чтобы мы могли показать ему наши знамения. Воистину, он слышащий, видящий. Подожди, значит, тот, кому Аллах показывает свои знамения, Аллах просто говорит о нем, о том, кому он показывает свои чудеса. Он тот, кому мы показывали наши знамения, он слышащий и видящий. Кто это? Да, я думал об этом. У меня было предчувствие, что ты поднимешь эту тему. Хорошо, тогда ответь на вопрос. Это двусмысленно. Да, но я хочу сказать, что Аллах говорит, что мы можем показать ему наши чудеса. Потому что, видишь ли, в этом не было бы противоречия. Я могу согласиться, что это не уточняет. Как это может быть не противоречием? Потому что если Аллах говорит, что мы показали ему наши чудеса, Мы можем показать ему наши знамения. кто такой он? Кто такой ему? Кому Аллах показывает свои чудеса? Воистину, он слышащий, видящий. Он? Кто такой он и ему? Итак, Аллах показал ему. Итак, Аллах говорит, говоря «мы», Показали. а потом говорит «он». Да, но я хочу сказать, что он — это ему. Мы могли бы показать ему. Ты все время забываешь о наших знамениях. Если это Аллах, то зачем Аллаху нужно, чтобы Аллах показывал себе чудеса? Аллах сам себе показывает чудеса? Знаешь что, подожди. Да, именно так. Подожди. Но если это Мухаммед, Ладно, послушай. Дай мне понять, правильно ли я понимаю, что ты говоришь. Из того, что ты говоришь, я заключаю, что здесь говорится о том, что мы — это Аллах обращается к Нему. мы показываем ему. Мы показываем Ему наши знамения. И воистину утверждается, что Он всевидящий, Да. слышащий и видящий. И кто это? И ты спрашиваешь, почему Аллах сначала сказал «мы», а потом говорит «Он». Нет, дело не только в этом. Аллах говорит, что мы показали ему наши знамения. А затем, говоря о нем, он говорит, он тот, кому мы показывали наши знамения. Он слышащий и видящий. Кто такой он? Да, именно это я и хочу сказать, вот к чему я клоню. Ладно, так кто же такой он и ему? Утверждение, что Аллах не стал бы говорить, знаешь ли, что Аллах всеслышащий и всевидящий. Так почему же Он сказал «Он»? Нет, не только это. С чего бы? Вместо того, чтобы говорить «воистину я всезнающий» или «воистину мы всезнающие». Сделай перерыв. Сделай перерыв, джихад. Итак, ты пытаешься сказать, что Аллах говорит, что Мухаммед всеслышащий, всезнающий. Ты это пытаешься сказать? Что ж, я пытаюсь это сказать. Давай посмотрим, понял ли ты. Он и ему — это одно и то же. Он говорит, что показал ему наши знамения. Это он, который слышащий, он, знающий, местоимения не меняются. Это один и тот же, он и ему. Так что если ты скажешь мне, что Аллах — это тот, о ком только что сказал Аллах, Это то, что я только что сказал. я знаю, но наберись терпения ради любви к твоему Аллаху. Астафируллах, наберись терпения. Если Аллах тот, о ком Аллах сказал, что он видящий и знающий, то это означает, что мы показали Аллаху чудеса. Так зачем же ему самому показывать себе чудеса? А если ты скажешь, что это Мухаммед, то это еще хуже. Потому что если это Мухаммед, то мы показали ему, Мухаммеду. Мы показываем ему наши знамения. И он, Аллах показывает пророку но потом это не имеет смысла. наши знамения. Хорошо, но закончи аят. Он видящий и слышащий. И что он слышащий и видящий. Это Мухаммед. Ты только что сказал, что это Мухаммед. Он и ему не меняются. Это тот же самый человек. Хорошо, именно это я и хочу сказать. Хорошо. То есть Мухаммед всеслышащий? Ты веришь в это? Хорошо, Мухаммед всеслышащий и всевидящий?
Нет, всеслышащий и всевидящий относятся к Аллаху. Итак, Аллах. Аллах — это тот, кому были показаны чудеса? Теперь ты в тупике. Ты не можешь это изменить, потому что это тот же самый Он и Ему в одном и том же предложении. Это не меняется. Ему мы показали наши знамения, Он всевидящий, так что это одно и то же существо. Так кто же это? Мы все еще пытаемся это выяснить. Если это Мухаммед, то Мухаммед всевидящий, а если это Аллах, то Аллах являет чудеса самому себе. То есть ты утверждаешь, что последнее предложение относится к Мухаммеду. Если это Мухаммед, то Мухаммед видящий и знающий. То есть вы сделали его Богом. Вы сделали его Аллахом.